Всем привет, с вами Троян. Сегодня воскресенье, 24 апреля 2022 года. Информация по аккаунту Войны фракции. 8,53 миллиона кунаев. Мастер 70 место. Башня Фуджина фатально первый круг. Будем проходить 60-х боссов, но это будет чуть позже. И башня Фуджина пятый круг. Обычная. Дошли до 110-х боссов. Посмотрим, какая здесь снаряга упадет. Да, следующих боссов, скорее всего, я уже записывать не буду, только будут 200-е. Потому что сейчас есть фаталка. Так. Джейд МК-1 с таким снаряжением. Нупсайбот МК-1 с таким снаряжением. И Кабал МК-11 с таким снаряжением. В принципе, снаряжение не меняю. Так. Таланты до метки смерти. Ну, таланты сейчас в бою покажу. Так, точность и метка смерти максимум. Стойка сокола и призрак максимум. И на заряд силы. Все, вяжем. Сделаем второй спецприем. Не так-то просто. Второй спецприем. Жат, нет, он холостой. Так, 500 вылетает. Да я же атаковал тебя рейдом. Рейдом, надеюсь, сейчас вынесем. И перестанут они бегать туда-сюда. Наконец-то уклонился этот Джейд. Какие-то неуловимые прям. Так, выпадает. Это жесткая снаряга редкая. Шляпа, которая нас истощает. Ну, Эрон Блэк просто будет мощный, конечно, перс с этой снарягой. С военным бруталку и туз в рукаве на X. Не вариант, что прокачаем, но хотя бы шляпу прокачать надо. Вот такое было прохождение, в принципе. В обычной башне уже увидимся на 200 этаже. Ну, а 60-й будет чуть позже. С вами был Троян. Всем большое спасибо, кто меня смотрел. За поддержку, за лайк, за комментарий. И всем пока.